Нет, не мешает. Ну, конечно, портит архитектуру города, но людям зарабатывать это на деньги. Киоски в нашем городе. Как бы, с одной стороны, это прекрасно. Да, недалеко вышел из дома, подошел, купил. Но с другой стороны, вокруг везде киоски, нигде вообще нельзя выйти погулять. Куда не пойдешь, везде киоски пиво, сигареты. Везде, просто везде. Куда можно? Одна реклама – пиво и сигареты. Отвратительно. Отношения. Зачем? Зачем киоски, магазины? На каждом углу магазин. Надо… Супермаркет один. Зачем эти киоски? Зачем? Не надо эти киоски вообще. 81 год я должна обмануть той киоски падать. Но оно ледяная дорога. Вот я против. Я отношусь хорошо, мне нравится, допустим. Каждый магазин по-своему отличается. У каждого свое расположение, у каждого все свое. Они вам не мешают? Нет, конечно. Не нужны они на наших улицах. Мусор этот. После них мусор, и они ничего не дают. Есть нормальные магазины в закрытых помещениях, и можно все купить там. В них негде хранить продукты, нет холодильников. И смесь продается. Папиросы вместе с продуктами. Я против вот этой семейки. Она мешает. Тут движение было бы людей больше. А так обходишь его скользко везде. Я считаю, что за вот эту, за вот эти обрезанные липы, красоту Украины, надо просто... Посмотрите, дом сталинский это еще. Красота, архитектура, и все. А дальше что? Вот это. Смотрите, сколько людей тут утром и вечером. А где им деваться? Под колеса автомобилей. Вот освобождение. Я считаю, очень много понастраивали ларьков. Они стоят, одинаковые и продукты в них, и цветочных много. Зачем это все нужно? Я считаю, чем просторнее, тем лучше будет. Он мне нравится? Нет. Потому что он стоит вместе, вообще неудобно. В принципе, с одной стороны, центральная площадь города считается, как вам сказать, должно быть красиво, должно быть как-то облагорожено. Вы за то, чтобы их в Я, как знаю, не думал.